А вы знали, если взять спагетти и завернуть туда сосиски, затем на бекон выложить пластинки сыра и завернуть туда наши волосатые заготовки, затем обжарить этот кулинарный шедевр на верхнем ярусе раклетницы, а на нижнем ярусе в маленьких сковородочках расплавим моцареллу и подогреем томаты черри. Сделаем также легкий омлет с моцареллой и овощами. Остается только мягкую булочку смазать моцареллой с томатами, выложить туда нашу сосиску максимальной комплектации. Такой хот-дог будет идеально сочетаться с салатом чука или с корейской морковью. Получается очень сытно и максимально вкусно.